Здравствуйте, с вами Залуцкий Александр, и в этом видеоуроке я хочу поговорить о каминах и их эффективности. Камин – это отопительный прибор, принцип действия которого основан на излучении тепла от горящего топлива и от разогретых стен топочного пространства в обогреваемое помещение. Камин в переводе с латинского означает очаг. В отличие от печи, которая накапливает тепло в своем массиве, камин менее теплоемкий отопительный прибор. Открытый камин обогревает помещение в основном излучением. Такой камин дает тепло, пока горят дрова. Только незначительная часть тепла накапливается в стенках топки. Через портал открытого камина поступает намного больше воздуха, чем необходимо для горения топлива. Поток избыточного воздуха охлаждает топку. Из-за этого в ней не удается создать оптимальную температуру для полного сгорания топлива. Кроме того, из-за больших размеров портала не удается создать необходимую тягу для устройства дымооборотов, поэтому открытые камины делают с прямым дымоходом. КПД открытых каминов составляет примерно 10-15%. Это означает, что при сжигании одного и того же количества топлива в открытом камине и кирпичной отопительной печи от камина будет получено в 4 и более раза меньше тепла. Исходя из этого, не рекомендуется применять камин в качестве основного отопления. Для нормального сгорания 1 кг дров требуется в среднем 7 кубометров воздуха. Через открытый портал камина проходит значительно больший объем воздуха. Почему это происходит? У камина окно портала значительно больше выходного отверстия для дыма, и дыму легче выйти в помещение через портал, чем через трубу, потому что сопротивление в этом случае меньше. Как же этого избежать? Так как в открытом камине нет топочных дверок, то выходу дыма может воспрепятствовать только поток воздуха, входящий в камин. Практические измерения показали, что такой поток воздуха может выполнять функции дверок, преграждая ему путь в комнату, при условии, что скорость его составит не менее 0,25 метров в секунду. Давайте теперь посчитаем, какой объем воздуха проходит через камин. В камине с порталом 75 см шириной и 50 см высотой получаем расход воздуха через камин 0,94 кубометров в секунду. Или, если посчитать за час, это будет 337,5 кубометров в час. Обычно портал такого камина делают для площади помещения около 24 квадратных метров. Если взять высоту потолка 2,7 метра, то получим объем комнаты 64,8 кубометра. Получается, что для нормальной работы открытого камина, для такой комнаты, расход воздуха через камин более 5 раз превышает объем помещения. Теперь давайте подсчитаем, сколько воздуха требуется для нормального сгорания дров. Предположим, что мы решили сжечь 5 килограммов дров. При сгорании за час для горения требуется примерно 35 кубометров воздуха. Получается, что через камин проходит в 10 раз больше воздуха, чем требуется для горения. Поток этого воздуха уносит очень много тепла из помещения на улицу. Исходя из этого, я могу сделать вывод, что камины хорошо подходят для просушивания и вентилирования дома с периодическим проживанием в межсезонье, то есть он хорош для дачи. Для отопления же дома с постоянным проживанием я бы не стал рекомендовать камин. Если затопить камин при температуре на улице ниже минус 20 градусов, то он довольно быстро выстудит дом. Представьте, такое количество холодного воздуха поступит через все неплотности с улицы в помещение. Если дом герметичный, в нем стоят современные окна со стеклопакетами, то может возникнуть другая проблема. В помещении при работе камина возникает разрежение, и свежий воздух начинает поступать через дымоход, в котором он встречается с уходящими дымовыми газами. Сопротивление возрастает, и камин начинает выбрасывать дым в помещение. Чтобы этого избежать, нужно подвести наружный воздух непосредственно в зону горения. Например, так. Вот показана труба, по которой поступает воздух с улицы. Вот отсюда поступает и прямо в зону горения. То есть воздух идет не с помещения,
Ну, с помещения тоже идет, но значительно меньше. Основное идет с улицы. Вот здесь показана такая вот гофрированная труба. А вот здесь такой распределитель. То есть воздух распределяется в топки. Или так. Вот здесь по этим вот каналам, которые сделаны из гофрированной трубы, воздух поступает вот в этот коллектор. Вот, или на этой фотографии видно, вот здесь проходит, а здесь уже распределяется и поступает сверху в портал для горения. Площадь сечения подводящего канала должна быть не меньше 1/4 от сечения дымохода. Основным достоинством открытого камина является быстрый нагрев и вентиляция помещения. В отличие от кирпичной печи, которая начинает давать тепло в помещение только через 2-3 часа после растопки, камин отдает тепло моментально. При топке камина происходит хорошая вентиляция помещения, и можно не бояться появления сырости и затхлого запаха. К недостаткам открытых каминов, кроме низкого КПД, можно отнести их пожароопасность. Ни в коем случае нельзя оставлять при горящем камине детей без присмотра. Топить камин лучше дровами лиственных пород, которые не стреляют, в отличие от хвойных. В хвойных закипает смола, и они выстреливают. Сучки улетают. Перед открытым камином пол должен быть выполнен из негорючего материала. Обычно я выкладываю керамической плиткой. Для предохранения от стреляющих угольков нужно использовать сетчатый металлический экран. Исходя из этого, можно сделать вывод, что открытые камины в меньшей степени предназначены для отопления, а в основном они служат для украшения помещения, создания неповторимости интерьера и уюта, и дают возможность насладиться игрой живого огня. Есть также любители приготовить пищу на огне, испечь шашлык или подвесить котелок над огнем.